свободно. Я дышу свободно. Никакого прессина, никакой... Вот сижу, как ну, Родина, которая меня и защищает, и помогает. В общем, мир, счастье и благополучие. Но ну, душа болит, вот все время у меня включена за наших коллег, и в Донецке, и за все. Приехали ребята несколько дней назад, помощь нам привезли на грузовой машине тоже, с автоматами, в бронежилетах. Они начали выгружать там помощь, говорю, а можно померить бронежилет? Оно вам надо. Занимайтесь своими детьми, мы будем заниматься своей работой. Так что... Стало жить гораздо спокойнее, в город возвращается жизнь, возвращаются люди. С первых дней мы вывезли огромное количество мусора, этой грязи, черных шин, бетонных блоков, которые просто уже ну, не просто омрачали, а водили э, людей в реальную депрессию. Мы перед собой поставили задачи и в течение нескольких дней город был очищен от всего. И люди по-другому стали ходить по улицам. До этого город был практически пустой, были закрыты все магазины. Жизнь в городе полностью остановилась в последнее время. На сегодняшний день вы сами видите, что люди вернулись, детишки бегают, магазины открываются. Ну, заводы, в принципе, работали и в сложное время, в военное время, работают и сейчас. Объемы наращиваются. Ну, жизнь в город возвращается, улыбка у людей появляется. на на лицах. Это радует.